Доченька, сходи, пожалуйста, в магазин, нужно купить продукты. Ну, мама, ты что, не видишь? Я играю в телефоне. Я как раз скачала новую игру, не мешай. Ну, доченька, ну сходи ты уже в магазин. Все равно продукты же нужно купить. Мама, нет, ты же видишь, что я все равно играю в игру. Ну, смотри мне, немного еще поиграй, а потом сходишь. Доченька, ну... так как мне тоже надоело. Я тебе сказала, что я не пойду в магазин. Если не пойдешь, то я отключу интернет. Ой, уже бегу, мамочка. Фух, так устала после работы. Ну что, доченька, ты посмотрела мультик, который я тебе вчера скачала? Ну тот, «Красавица и чудовище». Угу, конечно, посмотрела. Ну, расскажешь мне, о чем он был? Ага, там такой страшный кричит «У-у-у!», а красавица его видит и кричит «А-а-а!». Нет, доченька, расскажи мне все нормально и по порядку. Хорошо? Ой, хорошо. Кинокомпания Walt Disney Pictures представляет. Ой, милый, кажется, наша дочурка снова уснула в гостиной. Перенесешь ее в ее комнату? Конечно. Ну, и куда это вы меня все время носите? Напиши свой комментарий под этим видео, поставь палец вверх и не забудь подписаться на мой канал. Всем пока!